Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем делать кофе, а в частности разводить костер и кипятить воду. У меня такая ситуация продолжается, что света у меня нет на объекте. Воду, слава богу, нашел. А кофе хочется, желательно с бутербродиками. И вот сейчас будем кипятить воду на костре. Погода, я скажу прямо, не ахти. Слава богу, солнышко есть. Берем бумагу, сминаем ее. Вот такое вот сооружение. Мангал, не мангал. Очажок, не очажок. Побольше бумаги, дрова сырые. Все отсыревшее, кроме бумаги. Будем пытаться как-то все это разжигать и кипятить воду. Вот. Я тут заранее настругал щепочек вот из поддона строительного, потому что деревья у меня тут вечно зеленые. Шутка юмора такая. Дрова у меня в основном от строительства тут остались. Вот. Щепочек настругал. И сейчас будем... Чем больше этих мелких щепочек на бумаге, тем больше возможностей, что у нас разгорится костер. Вот. Щепочек я много настругал. Своим мега крутым топором. Сейчас положу щепочки, покажу этот топор. Вот. Чуть еще бумагу не закрыл этими щепочками. Вот мой топор. Вот. Старый добрый русский топор. Ну, поехали, поджигаем. Главное, чтобы разгорелось нормально. Все сырое, ее моя бумага даже не горит. Не, ну горит, но как-то не так. Хотелось бы поярче. Она, зараза, дымится. Вот. Вместо того, чтобы гореть, она тлеет. Где это видано? Что ж за бумага-то такая? О, ну здесь что-то пошло. Главное, чтобы вот этой бумаги щепочки мои сырые разгорелись. По идее, сосна. Сосновые, так сказать, у меня щепочки. Кофе хочется, кипяточку хочется. Холодно здесь. Юг России. У меня там собака ест упаковку, как он, от паштета. Представляете? Там паштета нет. Она нашла где-то упаковку и ест ее. Сначала костер, потом собака, все правильно. Мы тут костер палим, а не собаку смотрим. А костер что-то у меня вообще.
Не хочет. Или хочет, но не очень. Как-то так. Без энтузиазма, я бы сказал. Хочет у меня разгораться это все. Одна какая-то щепочка там пытается загореться. Что за жизнь? О, вроде что-то получается. Надо эти щепочки скомпилировать в одну такую дружную кучку, чтобы они как бы веселее все вместе так и загорелись. Ну вроде пошло. Шипит. Слышно, как шипит, нет? Пара из них выходит, вода. Ай. Подкладываем, пока нижние там разогреваются, верхние сырые тут подходят. Вот. Дело в том, что воду кипятить надо на открытом огне. А на углях она будет долго закипать. Поэтому и нужен открытый огонь. Вот. Пошло, не пошло. Нижние точно горят. А верхние что-то как-то не очень. Как-то не хотят они меня радовать огнем животворящим. Вот. А этот там ест. Ветер, дым. Ух! Холодно. +6, романтика. Ну все, загорелось. Теперь можно ставить на огонь. Опа. А вот он. Мой ковшик. Ковшик с водичкой. Вот сюда это ставим на решеточку. И ждем, пока закипит водичка. А этот все ест. Пойдем посмотрим, что он там грызет ее. Это мой мышелов. Смотрит на своего собрата. Как ты, друг? А ты как, друг? Его зовут Пашка. А этот вот. Ух ты, смотри, он всю сожрал. Вон, смотри, это все, что осталось. Ты что, все съел? Дятел, как так? Это же... Это барбос. Ему месяца 4, по-моему. И он сгрыз всю упаковку. Ты что, ты тоже будешь есть? У меня животные едят металл. Упаковку от гусиного паштета. Ужас какой. Что же из вас потом будет выходить? Барбос и Пашка. Вот оно, единение с природой. Это там козел, тигр. Вон. Кот и пес. Я бы сказал, писекот. Едят металл животные России. Что, съел? Больше нет у меня, извините. Вот так вот и живем. В общем, костерок разгорелся. Все получилось очень великолепно. Будем ждать результата. Принцип понятен. До конца видео я не буду, наверное, растягивать, чтобы посмотреть, как он закипит. Уже и так все понятно. Спасибо за просмотр. Пока.